Да, он уже и так в первой команде. Он с нами тренируется. Просто действительно у Дениса была очень серьезная травма. Я надеюсь, что он как можно быстрее восстановится. И э, я рад, что не только он сыграл 30 минут, но и он сыграл без травмы. Он действительно э, не просто вышел побегать там, получить какую-то функциональные кондиции повысить. Но он, он работал, он входил во все стыки и не боялся. Наверное, после такой травмы очень сложно себя настроить на ту борьбу, которая всегда присутствует у Дениса. Вчера она была, и, наверное, для нас это было важнее всего. Дальше будем смотреть на его состояние. Конечно, это, это очень важный для нас игрок. Пока микрофон дадут Липенко, вот давай вы, будучи игроком Тоттенхэма, играли несколько раз против Эвертона. Вот что, с вашей точки зрения, после... за это время поменялось в векторе развития команды, вот стиль игры команды? Да все поменялось. Когда я играл, вообще в премьер-лиге играл, я не знаю, 3-4 команды, которые контролировали мяч. Основное, основная масса команд играла second ball, это длинная передача и подбор. Сейчас э, Эвертон Особенно по сегодняшней игре с арсеналом, я видел, они пытаются контролировать мяч и играют очень комбинационно. Будем изучать и смотреть. На самом деле очень очень много изменилось тем временем, когда я играл. Сайт обозревателя. Сергей Станиславович, у меня не вопрос, у меня пожелание. Вот заканчивается первый вечер весны 2015. Я считаю, что у вас хорошее настроение. Я хочу вам пожелать, я думаю, все сидящие в зале вам пожелают, чтобы все вечера весны 2015 были для вас и для вашей команды радостными, счастливыми и победными. Спасибо за победу. Спасибо. Спасибо, Спасибо. за пресс-конференцию. не было интересных А для...